Дональд Трамп выбирает Азербайджан. Звучит как начало какого-то рекламного ролика или какой-то такой кампании в социальных сетях, но на самом деле речь идет о докладе одного известного аналитического центра. С вами Алексей Наумов, это шоу «Разбор». Напоминаю, что все, что я говорю здесь, я говорю исключительно от своего имени и, что называется, в результате собственного умственного анализа. Так вот, речь идет о докладе Stratfor. Его называют теневым ЦРУ. Мне кажется, что, конечно, здесь это больше говорится для громкого словца, но они выпустили доклад, где говорят о судьбе Азербайджана, Армении и России в 2025 году, в котором мы все с вами сейчас живем. Согласно докладу Stratfor, Армения и Азербайджан попытаются в 2024 году заключить мирное соглашение. Но этого не выйдет сделать, поскольку останутся вопросы делимитации и демаркации, которые не дадут, что называется, поставить подписи под итоговым соглашением. Кроме того, остается вопрос и транспортного сообщения, то есть сообщения между основной частью Азербайджана и Нахичеванью. Но, что интересно, в общем-то, аналитики Stratfor говорят, что у Армении не так много останется рычагов влияния, и в итоге требования Азербайджана она, скорее всего, примет. То есть делимитация, демаркация будет проведена, и транспортное сообщение двух частей Азербайджанской республики будет реализовано. Что как бы входит в актив Армении с точки зрения аналитического центра Stratfor? Они пишут, что Армения попытается использовать растущее взаимодействие с Западом для того, чтобы там как-то больше вооружиться, для того, чтобы обрести какое-то большее политическое влияние, но как бы масштаб этого какой-то этой самостоятельности, масштаб какого-то вот этого вооружения и так далее будет все-таки ограничен. Дональд Трамп скорее предпочтет Азербайджан. Дональд Трамп во многом отличается от своего предшественника Джо Байдена и в целом довольно сильно отличается от тех президентов, которые сидели в Белом доме на протяжении последних 30 лет. То есть, если раньше это были такие идеологические крестоносцы, которые несли американское величие на штыках и на своей мягкой силе по всей земле, то Дональд Трамп не такой. Дональд Трамп гораздо более простой и гораздо более понятный. Дональд Трамп — это бизнесмен. Бизнесмен, который хочет, чтобы Америка была ресурсным центром, чтобы Америка была промышленным центром, чтобы Америка, что называется, была успешна. И вот в плане этой успешности как раз Америке выгоднее взаимодействовать с Азербайджаном, потому что у Азербайджана есть ресурсы, у Азербайджана есть деньги, есть понятные озвучиваемые цели и интересы. А вот вся эта история про привнесение демократии, поддержки западных вот таких вот потуг пашиняновской Армении, это все Дональду Трампу совершенно неинтересно. Он человек очень простой и, что называется, не скованный вот этими идеологическими цепями, которыми были скованы практически все американские президенты на протяжении последних нескольких десятков лет. Дональд Трамп — это человек, который вполне понимает вот эту картину многополярного мира. Он ведь понимает, что США больше не могут быть гегемоном, который правит по всей земле как единственный военный, дипломатический, политический лидер, лидер в искусственном интеллекте, во всех технологиях. Он понимает, что как бы сейчас уже ситуация изменяется, и он вполне понимает, что, например, Южный Кавказ, возможно, и не стоит туда лезть своей американской физиономией, скажем так, да, и поэтому он понимает, что нужно договариваться с Россией, он в этом плане готов идти на уступки по украинскому вопросу, готов идти на уступки по поводу, собственно, роли в европейской безопасности, потому что у него есть одна задача, это задача противостояния Китайской Народной Республике. И вместо того, чтобы растрачивать американские силы на поддержку Пашиняна, растрачивать американские силы на поддержку кого только не, он будет готов договариваться. Тут, знаете, интересно, вот не к ночи будет помянутый Нетаньяху, про него справедливо сказал, что Дональд Трамп — это бизнесмен. Это человек, который понимает, что такое получать и что такое давать. Так что будем ожидать, что Дональд Трамп, что называется, будет больше давать, потому что ему нужно получать, чтобы противостоять растущему влиянию Китая. В общем, действительно,
мы понимаем, что чаша весов сейчас во всем мире склоняется в сторону вот этих самых суверенных государств. Государств, которые хотят сами решать свои проблемы. Государств, которые хотят, что называется, чтобы не какой-то великий мировой полицейский лез к ним в регион, рассказывал им, как жить, кого любить, сколько гендеров существует, как нужно поддерживать каких-то меньшинств. А просто вот у нас как бы есть свой регион, мы здесь договорились, мы здесь вот так вот решили, а вы как бы там у себя решили по-другому. В этом, кстати, и, что называется, сила нового американского президента. Это человек, который готов слышать, готов в чем-то идти на уступки, чтобы получить то, что ему нужно. Так что я думаю, что новая трамповская Америка в этом плане будет в чем-то более опасным контрагентом, но хотя бы более понятным. И это, мне кажется, главный вывод, который мы должны сделать о Дональде Трампе. И, кстати, как понятный контрагент, Дональд Трамп также предпочитает понятных и предсказуемых контрагентов. И в этом плане и российский президент, и азербайджанский президент прекрасно, что называется, соответствуют вот этому духу времени. А лидеры, которым нужны какие-то идеи, которым нужно как-то вот идеологически себя, значит, толкать в другую сторону, пытаться вот построить вот этот мировой порядок, основанный на правилах, мы знаем, совершенно бессмысленная вот эта формировка. Вот такие лидеры, вроде Никола Пашиняна, ну, что называется, политически отходят на второй план, политически отходят на свалку истории. И именно поэтому вот этот околорекламный лозунг, то есть «Дональд Трамп выбирает Азербайджан», в общем-то, на самом деле имеют много отношения к реальности. Так что с нетерпением ждем развития событий в 2025 году. Но хотя Стратфорд говорит, что вот в этом году мирного соглашения не будет, но в итоге все будет так, как надо для российско-азербайджанского взаимодействия, для мирного Южного Кавказа и для успокоения ситуации. Чего еще пожелать? С вами был Алексей Наумов, и это было шоу «Разбор». Если вам понравилось, поставьте лайк, подпишитесь на канал Вестник Кавказа. Встретимся через неделю.